Приветствую, друзья! Итак, прошло время, мы наконец-то достроили камин, достроили ресторан. Ну, не мы уже, а достроили ресторан. Он уже функционирует. И там красивый получился камин, есть на что посмотреть. Сейчас зайдем посмотрим. Хотел обратить внимание, здание – это копия, реплика. Дворец Петра в Стрельне, он же Путевой дворец. Пытались воссоздать аналог прям по чертежам, там, ну, максимально точность, визуальное совпадение. Ну и, соответственно, такой же там и интерьер, дворцовый стиль. Мы сейчас это посмотрим. Красота. Итак, ребята, прошло время, камин достроили, ресторан достроили, все работает, все замечательно, все счастливы. И давайте поподробнее, что у нас произошло. Мы ранее остановились, по-моему, мы клали нижний ряд, и у нас уже был процесс начала облицовки. Мы дооблицевали, все у нас получилось, все стыковалось. Камин технически был сложный, и с нашим опытом для нас был сложный. Многие элементы делались впервые и применялись впервые на этом камине, но итог радует всех, и нас в том числе в профессиональном плане, ну, удалось. В готовом виде у нас выглядят вот так шиберные ручки. Роспись не стали на них делать, чтобы они выделялись, чтобы не забывали ими пользоваться. С правой стороны у нас канал подачи воздуха на горение подключен непосредственно к самой топке. Там есть специальный патрубок, что улучшает горение и не потребляет кислород из помещения, так как любая топка потребляет с дровами кислород. С левой стороны у нас непосредственно сам дымоход, шибер, отсекаем холодный воздух от помещения. И мы задействовали здесь также дымосос. Включается он у нас просто, диммер, мы регулируем нагрузку. Он работает, я его едва слышу, и то я знаю, что он работает, и я прислушиваюсь. То есть абсолютно не беспокоит. В данном случае, почему мы его использовали? По нормативам труба должна была быть выше, эстетически смотрелось это не очень красиво в ансамбле фасада. Ну и плюс это дополнительный положительный момент для розжига, чтобы продавить воздушную пробку, так называемую. В момент растопки холодный воздух давит вниз, теплый только разогревается, и чтобы не было поддымливания в помещении, все-таки ресторан, этот прием тоже дополнительный. То есть вот два момента, они сошлись в одно, и мы использовали дымосос. Сейчас растопим камин, посмотрим, как все это происходит. Ну и, собственно говоря, будем наслаждаться и примерим на себя роль клиентов и пообедаем у камина. Итак, приступим к нашему. Ой, как плавно это все открывается, как четко. Все-таки вот почему спрашивают, в чем разница, да? Моментов там топок и та открывается, и та закрывается. И визуально они выглядят. Почему ценник отличается в 2-3 раза? Настолько вот четкие моменты, четкие детали, вот настолько плавный ход, это все бесшумно, приятно прям на ощупь.
элемент дожима. Класс. Так, также у нас тут сервисный режим. Проверили, все закрыто. Сейчас разложим. Мы тут специально подготовились. Взяли элементы розжига. И спички модные, какой-то сухой розжиг. Сейчас попробуем. Да, кстати, обязательно только сухой розжиг. Ни в коем случае не использовать жидкости для растопки. Это очень опасно. Образуется порыв в дымоходе и может образоваться хлопок, взрыв непосредственно в дымовой трубе. Поэтому, ребята, это не мангал. Так делать нельзя. Сейчас растопим, посмотрим, насладимся и отобедаем у камина. Собственно говоря, для этого тут все и делалось. Так. Включаем дымосос. Проверили шибер. Все открыто. Что это за зверь, не знаю. Еще сам не пробовал. Так, это у нас... Ух ты, какая штука. Хорошая штука, мне понравилась. Сейчас чуть зайдется лучина и подложим непосредственно дров. Так, дымок пошел. Выход в помещение нет. Топку вот специально напрямую на максимум открыли. Все хорошо, все работает. Так, ну и здесь регулятор тяги, уже непосредственно встроенный в топке, плавность горения регулирует. Нам сейчас надо максималочку. Ай, красота! Давайте еще крупную полежку подложим. Красота. Ну и как же не попить кофе у камина? Не работает. Это лучшая работа в мире. Лучшая.